все. Тридцать, пташка. Маловато. Сколько лайков? Тридцать раз. Ты сама могла посчитать, сколько ты лайкнула. Так... Маловато. Сколько? Тридцать или тридцать два? Мне это важно. Доброе утро. люди, пока Скажи, сколько я? Наталья? Ну-ка, снайп. Зараза, насморк. А? Снайп. Ребята, есть пер... перчатку? Можно поставить? Я боюсь. Мы, Походу, лайки больше не снайперов. Все спят. Мы значит, в основном мы все с, с Канады, они уже дрыхнут в США. Да, больше, чем ты. Вот теперь разблокируют всех незаслуженно удаленных. А я никого, ни одного человека не заблокировал, чтобы вы знали. Да лайка, я только пугал так. Незаслуженно забаненных. Я даже не знал, где смотреть. Сейчас проходит 3000 лайков. У него, я вам открою секрет, вот там, я не знаю, как, как это, у него там на Савенький, Часовеленький, вот то вот, его Телеграм, вот у кого он забанил, все туда пишите ему, пишите самого разбань и ссылочку. А вин добрый вин разбан, я так делаю, если мне в Телеграм пишут, Алла, разбань ссылку, чтобы я не искала, ничего, понял, я просто люблю человек. Телеграм, да, ссылку скидывать, я могу разбан да, я так тоже делаю. Вот Савелий Античи, что пущите мой вино. Если у вас нет не ума... Ты даже... Не мне а? Не кажите мне потому что сейчас начнут. Так в тебе он, он, он написан. Я тебе сразу скажу. Ну в тебе был раньше написан. Савелий Античи, кто? Севлантий, три буквы. Яку ссылку, блядь? Сидіть уже тогда. Они не знают как-то ссылку на канал, понимаешь, люди? Женщины, боже, миленькие, ну вам мозг для чего дан? Ну уже интернет у нас сто лет, ну вы, у вас сядьте, откройте гугл, изучите, что такое ссылка? Моей мамке 70 лет будет скоро, она все изучила, все знает. И ссылки и билеты покупает онлайн. Ну у вас мозги есть или Я Яку ссылку? 3000, тысячи, Серега. Вот это ты блять, блять, на срочная. платье ссылку, на мою. У тебя рука работает. Берете лайфхак. Переродь. Заходите на свой канал. Женщины. 50 плюс. Смотрите, Алла научит. На, заходите на свой канал. Копируйте. Там скопировать ваш URL. Скопировала. Заходишь сам Велки на Вы Берешь нажимаешь, вот так долженько держишь, она там ставит, да, вставляешь да. и пишешь, сам Вэлчик, пожалуйста, разбань меня, это я. Сам Вэлчик, заходы без всяких движений, заходы на ответ, разбанил все. Поняли? Похлопали Али. А есть такие, они не знают. Что Похлопали Али, а мне три лайка нажал, Х3, ребята. Х3. Yeah. Поняли? Вы, все -три? еще объяснили? Ну, вообще есть, конечно. О, женщины пишут, дякую, дякую. Бачишь, женщины даже не знают. Сейчас мне, блядь, начнут писать. Дякую, дякую. Вот и мне так. Кто забанит? Ребята, три лайка, пожалуйста, ребята, бы сейчас. А ты ничего страшного, поразбаню женщин. Ребята, вины заберут. икс три, три, три. Дякую пишут, бачишь? Икс три. <laughs> Собой открывается ступиться от, от женщин, голые сиськи все с людьми благодарность. Я не постираю. Боже, глянь все, сколько благодарностей, боже. Эти женщины порядочные, они так и не Да я шучу. Так, а кто, кому я подделала подсказочку такую? Все подписались на Аллочку и поставили по три лайка. Нет, она подсказала, ты можете от нее отписывать. Отписываться, она подсказала уже. А вот Елена пишет, проще всего, чтобы не банили, не писать гадости, и все, вот вот. Спасибо, Анна Юрьевна, что подписались. Смотрите, еще раз говорю, заходите. Сейчас я вам расскажу. Я вам сейчас на другом телефоне. Как могу лайкаю, Феликс, спасибо. Ты что, за рулем? Ой, блядь. Феликс, ну ты, блядь, просто лайкальщик года, один лайк. Каждая, как могу лайкаю, вот, блядь. Ваша лайк. богиня на меня сделала сегодня видео, пародию, представляешь? Класс. На первом этапе. Столько много просмотров уже. Я, моїм голосом говорить Или я там на А тега-силки. камуске. Вона все сказала, Алка, а не сказала, як мені телеграм называется. У тебе був в этом. шапці профіля не було. Я знайшла тебе, У тебе, когда ти вел это, у тебе було б защиту. Я за рулем манитка, кажи лайку. Она телеграму, убил. Ну, сейчас хтось напише. Перчатку Лариса ставте, ставте на тридцатой секунді. Да? Просто им вины. Смотрите, а вы заходите. Не вот так, что скопировать имя, а вот тут смотрите, поделиться профилем. Берете и вот скачать его. Фотосах. А нет, подожди, как же потерялись. Руслан один лайк. Каждый а 5 лайков. Поставь. Один лайк поставив. Руслан Сапрогресс. А, вот. Вот смотрите. Поделиться профилем. Вот так, смотрите, берете. Смотрите, женщины милые. снайп. Смотрите, вот три, три этих берете. Поделиться. Перчатка, настройки, настройки и конфиденциальность. Здесь будет, смотрите, поделиться профилем. Ой, боже, у меня, наверное, романчук вылез. Кому я. Ребята, insanlar, Лариса, спасибо. Дал... Ребятки, поддержите, ребята. Перчатка у нас 17 секунд. И вот. Спасибо поделиться профилем. И можете вот кому-нибудь еще. Вот, да, смотрите. У меня тут нет. Вот поделиться профилем. Видите? Поделиться профилем. У меня тут нет. Вы вот так вниз листаете. Видите тут три точечки? И здесь вот, смотрите. Ты по-дурному, блядь. Смотри, сейчас я расскажу. Смотри. Сейчас расскажу Валентина. Уже а, цинчины, смотрите, сам Вилкины кто вон забанил. Заходите на свой канал, на свой, не на его. На свой. Да не Нажимаем. надо смотри, ты хуйню несешь. Шо? Вот смотрите, вот ваш аккаунт. Вот, допустим, сейчас принимаю. Смотрите, вот ваш аккаунт. Вот так выглядит. Видите? Там стрелочка. Вот стрелочка. Сразу а -а -а. на эту стрелочку нажали. Тут появилось копировать посылание. Видите? Копировать посылание. А, да. Нажали копировать, все, больше ничего не надо. Заходите в Телеграм и, и, вставляете эту строчку туда. Все. Вот. Есть стрелочка. Вот здесь вот. Вот она. Вот там, где написано... А Это у меня нет вот в моем Samsung скопировать посылание. Вот нету-то. Это в айфоне есть, а в Самсунге нет. Это в Самсунге у меня. У меня такого нету скопировать. Поищи есть. Скачать есть. Вот, а что вы мне хочется лайки поставить? сохранено это на устройство. Это фото. Нет, но ну я покажу по своему. Что? Вот настройки конфиденциальной. Смотрите, нажали. Здесь поделиться профилем, нажали. Смотрите, тут нет Вот, вот сюда в самый конец. Это через жопу они запутаются, блядь. ничего не сделают. Еще. Ой, Боже, нет. Я показал, а, не людей. Вот, вот эти все мессенджеры листаете вот сюда вниз. Тут WhatsApp. И вот тут три точечки. Вот. И вот скопировали. Вот она ваша ссылка. Не то, что самвел, а, а не IQ код, а вот ваша это скопировали. IQ под ним есть скопировать. У меня такое нет. Вот скопировали и заходите к Самвелу на Севланде. А, и вот так ссылку прям. Спасибо Хоть бы лайк поставил мне. И ему вставляете, чтобы вставить эту Вам хорошего дня. Смотрите, сейчас я покажу. Вот я сейчас на свои избранные зайду. Вот в Телеграм, к примеру. На, ну, себе. Смотрите. Ребята,